Автомобиль Таврия, пробег после капремонта 500 миль или около 800 километров. На 200 милях или на 300 километрах начал стучать двигатель. Стук изначально проявлялся без нагрузки и на холостом ходу. Вчера после неаккуратного разгона, достаточно интенсивного, стучит во всех диапазонах. Пробуем запустить. Стук отчетливый. Пробуем отключать цилиндры. Отключение 4-го цилиндра. Стук усилился. Выхлоп нормальный, тяга нормальная, двигатель работает ровно. Предположение на поршневой палец 4-го цилиндра. Немножко убрал подсос, слышно четче именно звук стука. Пробуем дать газ и сбросить. Под сброс звук усиливается. Попробуем дать немножко нагрузки в настоящем автомобиле. Звук становится тише. А вот так она глохнет. Что ж, будем пробовать снимать головку. Попробуем снять прокладку. Снялась легко. Прежде чем собирать двигатель, помазали карандашом простым. Явно видно нагар только на 4-м цилиндре. Поршень не болтается. Пойдем дальше. Похоже, загадка ясна. Поршень болтается.
Смотрим на нижнюю мертвую точку. Выставили поршень в верхнюю мертвую точку. Стоит. Попробуем чуть отвести коленвал. И поршень проваливается. Проблема: палец поршень. Дальше вскрытие покажет.